места событий Украинформ ТВ. Мы находимся ну, все, на месте, <с где приехал батальон Донбасс. Я больше чем уверен, что очень много людей, которые во власти, и я больше чем уверен, что и Петр Алексеевич Порошенко тоже, испытывает те же чувства, что и мы. Мне, тоже очень много не нравится нас сейчас есть время до окончания этого перемирия. У нас нет сейчас желания раскачивать лодку государственной власти, это на наше государство. Поэтому, как бы ни было нам сейчас горько, блядь, нам нельзя сейчас допускать на радость Путину и прочим ублюдкам, блядь. популярны и слышать их, наверное, никто не хочет. Давайте наберемся последний раз терпения. Потому что у президента, кроме эмоций, существуют еще вещи, я уверен, о которых мы не знаем. Это политическое давление, это мировое сообщество, э экономика. Я полностью разделяю все эти чувства, которые вы испытываете. Давайте дадим возможность и народно-избранному президенту довести этот результат до конца. Ждать осталось немного. Вечер. Нам нельзя сейчас раскачивать лодку. У нас нет другого государства. Поэтому, поэтому я думаю, что все требования, которые мы записали, мы дополним еще одним. И просьбой, и требованием убрать с телевизионных экранов. Если президент будут действовать вместе. Если президент сделает ставку на народ, и я уверен, что он это сделает, то, естественно, его все поддержат, а вся эта сваль идет в прошлое. Поэтому давайте не только эмоциям поддаваться, Значит, сейчас, послушайте меня, пожалуйста, еще раз, мы ничего не рушим, мы никуда ничего не кидаем. Мы выразили свои требования, мы обратили внимание президента на свои требования. Он, как всенародный избранный президент, я уверен, с ними ознакомится, я уверен, что он их учтет. Сейчас мы все идем на Майдан, на Венче. Это здание пустое. Давайте не будем сейчас устраивать каких-то провокаций. Не будем уподобляться москалям и всей этой свали, которая защит. Организованно уходим на Майдан, и там уже выговоримся, все, думаю, по полной. Еще надо Я... Ради... А вот там и составим Требований. Поэтому я ухожу вниз на Майдан, призываю всех присоединиться к весе. Это наш народный совет. Мы можем там высказать свое мнение. Здесь провокаций никаких не допустим. Это наше государство, это наше здание, это наш президент. Поэтому сказали пару ласковых и пошли дальше. В понедельник вечером закончится перемирие, и я надеюсь, что все будет хорошо. Мы очень на это надеемся. И верим в это. На очах у всіх, на нашому громадському вічі, вручаємо вимогу батальйону Донбас, Центральної Ради Сотень, українського війська козацького, представнику президента. На очах у всіх. Так?